Здравствуйте! С вами рейтинг бутмекеров, ваш постоянный эксперт Максим Калиниченко. Лига чемпионов снова стучится всем нам с экранов телевизоров или с компьютеров. Динамо Киев, Манчестер Сити. Для болельщиков Динамо это долгожданный, долгожданный матч, долгожданная игра плей-офф этого престижного Европейского Кубка. Конечно, подготовка к этому матчу Киевлян была, наверное, немного другая, чем к остальным матчам, и чем к обычному сезону. Все-таки, наверное, и подготовка форсировалась. Ну и, в общем-то, Лига чемпионов есть Лига чемпионов. И Манчестер Сити есть Манчестер Сити. Это очень серьезный раздражитель, который, кстати, на сегодня имеет и игровые проблемы, и проблемы как ни странно, с составом. И вообще очень много проблем имеет Манчестер. То есть последнюю игру, хоть и резервным составом, но 1-5 Челси в Кубке Англии устроились. Естественно, они целенаправленно так же само готовятся к Лиге Чемпионов и какую-то скорее всего не какую-то, а большую ставку делают на прохождение, на проход дальше по сетке. Но и Динамо, я думаю, не сидела, сложа руки, хотя, опять же, конечно, будет тяжело Динамо. Тяжело не потому, что они сильно слабее Манчестера, а потому что входить в сезон, сразу начиная с такой ответственной игры Лиги Чемпионов, это, наверное, немножко сложновато. И не то, что я что-то придумаю, просто я смотрю сейчас, как входят в сезон. Тот же Шахтер, как вошел, невнятно, очень много проблем в Шальке доставил. Как российские клубы, которые такую же систему подготовки, ну и систему чемпионата как бы имеют, имеют проблемы. То есть играют все абсолютно невнятно и перерыв в чемпионате еще никому на пользу не шел. Поэтому будет тяжело. Динамо не имеет таких проблем, скажем, как Шахтер, у которого ушел главный ингалиадор, главная звезда Тейшера. Но, опять же, на фоне Манчестер Сити состав Динамо, конечно, уступает. Но Динамо играет дома. Придет полный стадион, я в этом даже не сомневаюсь. И будет поддержка запредельная. Как показывает практика, английские команды в такую весеннюю, что ли, зимнюю пору играют не очень хорошо. В наших широтах. И надеюсь, что это сыграет роль какую-то. Возвращаясь или не возвращаясь, а начинаю прогнозировать, что мне кажется, будет в этой игре. Будет очень вязкая игра с немногими, наверное, шансами на, на взятие в рот, как мне кажется. Могу ошибаться, конечно. Но открытой игры, наверное, все-таки не будет ни с одной, ни с другой стороны. Динамо будет прощупывать. Манчестер будет стараться все-таки не пропустить в гостевой встрече. Но все-таки думаю, что Манчестер на сегодняшний день сильнее. Не потому, что он сильнее по, по каким-то по именам, по людям, а потому, что он все-таки больше, больше сыгран, он, он больше, в общем-то, он в турнире находится. Динамо Играли только товарищеские игры И, наверное, все-таки не в тонусе Поэтому, коротко, по ставке Я бы взял в этой игре Манчестер, победу Манчестера с нулем Потому что ну, все эти факторы должны, наверное, сложиться В пользу Манчестера, а не в пользу Динамовца Опять же, буду очень рад ошибиться Но кажется, мне кажется Что на данном этапе Манчестер все-таки предпочтит. Моя ставка победа Манчестер Сити с нулем. В общем-то, все. Спасибо за внимание. До свидания. Смотрите нас в YouTube. Ну, в общем-то, все. До свидания.